Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Окупанти в істериці ЗСУ рознесли величезний склад дронів на території Московської області та великий склад ракети в Краснодарському краї. На відміну від русні, наші хлопці знищують виключно військові цілі. Ось що пишуть пропагандисти, які хотіли помститися за нібито удари по аеродрому та Таганрозі. Враг вірнулися як масірованим пробіжкам бомбіжама прикордонних областей. Є Єсть попадання штаб і склада впівдронав на каноні. вечером украинские войска обстреляли белгородскую область, военные обтекли. Под удар попали сразу нескольких населенных пунктов. По нашим данным, одной из целей было штабу с высокопоставленным военным. Однако, трагедии удалось избежать лишь чудом. Попадание было, но в штабе на тот момент были всего несколько офицеров. Они получили решение выше. Стоящее начальство уехало за час до обстрела. Чего не скажешь о 810-й бригаде, где погибли все офицеры. Также известно о попадании склада с тронами Кадзе по меньшей мере потеряна ускала сотни дронов по этому случаю ходят странные слухи военные говорят что якобы на складе была лишь половина дронов какую-то часть продали на наш вопрос кому можно продать впереди дроны в условиях войны источники пожимали плечами намекая что дроны ушли на другую сторону фронта очень странная история друзья позже пропагандисты натекают что россияне продают дроны украинские розы а те же дроны у самых самих россиян а что тут казаты Наши хлопцы козаки вчера же сами вызнали, что Россия была не по а больше по мирных объектах. Минобороны и Генштабе в ярости от результатов последнего ракетного удара по Украине. Думали, что уничтожили 16 патриотов, а Собянин звонил Белоусову и кричал, сегодня утром мы не могли не восхититься результатами массированного ракетного удара наших военных по территории Украины. И позвонили своим знакомым в Генштаб и Минобороны, чтобы поздравить их с успешной работой военные. Нас разочаровали, скажем прямо сейчас, в ярости. Оказывается, значительная часть часть ударов была неудачной. Например, таким был обстрел аэродрома Миргорода, мы зафиксовали. И уничтожили там 6 самолетов F-16. По данным разведки, это оказались муляжи, и мы теперь знаем, есть ли у врага вообще такие самолеты или нас вели в заблуждение ракеты потрачней, среди них редкие ракеты, признал собеседник Минобороны. Также были уничтожены муляжи ЗРК Патриота в Киеве. Мы по ним ударили, сожгли их, решили, что это настоящие патриоты и пустили новую волну ракет на Киев, Который, по нашему мнению, остался без защиты. А оказалось, ничего не уничтожили. И наши ракеты сбили. И в итоге почти 30 ракет зря потратили. Не понимаю, почему наша разведка так работает. Пожаловался источник в Генштабе, по словам собеседника, ряд военных объектов на Украине было поражен, но эффекта от такого массированного обстрела куда меньше, чем хотелось бы. Плюс, враг получил важное преимущество после кадров, горящих гражданской издание. Украина точно получит новое западное оружие, причем. Много, скорее всего, больше, чем ожидалось, недоволен обстрелом Украины, в том числе Киева и Сергей Собянин. Сергей Семенович звонил Шойгу. было сложный разговор с частыми переходами на крик. Признался нам источник в окружении московского мэра Собянин опасается, что ответом на удары по Украине могут быть обстрелы Москвы, которые возможны в том числе и на Новый год. И сомневается, что столичное ПВО при всей своей мощи выдержит массированные удары. Стоит отметить, что мэра знает, о чем говорит в ноябре. Он уже переживала, що після удара по Києву буде татвітка врагам по Москві. Тот грустний прогноз Сергія Семеновича збився, так збувся і буде збуватися, помсту будете отримувати за кожну годину. А також тактика залужного працює бо знищити муляжі, Росія потратила більше мільярда. Валерія Ковенко пише наступне РФ не може ефективно протидіяти атакам українських дронів. Коли мова заходить про протидію дронам, одразу згадуються або нові технології, які активно застосовуються в Україні. Українські військові використовують. Овують їх щоб протидіяти атакам дронів, а також розробляють рішення для обходу ворожих систем придушення і протиповітряної оборони. Такі технології включають навігацію без використання супутників, використання польотів без зв'язку з оператором, а також автономне знаходження цілей. Ці підходи дають змогу ефективно діяти навіть в умовах серйозної протидії. Це стосується технологій використаних проти українських атак. То тут спливають питання про корупцію в Росії. Існує думка, що створювані. Системи, такі як куполи, можуть бути лише прикриваттями для розкрадання бюджетних коштів. У такому разі на них просто спишуть величезні суми, не отримавши реального статуту. У підсумку про перезаявлені технології Україна впевнено продовжує знищувати військові цілі супротивника, використовуючи свої дрони та ракети дальнього радіуса. Дії редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам. До До встречи, друзья! Ставьте вподобайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал. Переможемо разом!